Хрустальные любовники обмениваются головами. Это таинство не подсмотреть. Что-то бежит, разматываясь за словами. Кажется, смерть. Двое вращаются в комнате кругосветки, виснут в космическом корабле. Тонкая смерть неприметной расцветки стелется по земле. Где-то в дыму отчаливают сухогрузы, отчаиваются пьющие моряки. Вернувшиеся Робинзоны Круза задевают за притолки и косяки. В завязях мерзнут торопливые вишни, тело тюльпана купается в хрустале. Люк приоткрыли и в космос открытый вышли, оставив часы на столе. Стрелки идут, ничего не заметив, тот, кто прозрачно хрустально влюблен. Нежные сумерки раскатывающейся смерти снова сворачивают в рулон. День прибывает, как поезд. День прибивает к острову тела бутылкой стеклянной с посланием. День открывается в чаще внезапной поляной. День до поры в скорлупе темноты прибывает и вылупляется. День, как вода, прибывает день ото дня. Наводнение дня так бывает. День расцветает, как белая лилия лета. День от бутона рассвета живет до заката. Вечером свернутый день прошивает цикада. Катышек дня зацепился за краешек платья. Как он не хочет теряться, упасть, откатиться. Взмахами крыльев взбивают вечерние птицы. Дня лепестки, лоскутки, отголоски, остатки. День погибает, погиб. Значит, только в зачатке, в черной своей скорлупе. А проснешься, увидишь, день улупляется, издалека прибывает. В автомобильной капсуле, в темноте, думаешь об абсолюте. Пока швыряет тебя дорогой а-ля рюс, особенно ясно, проверить не пробуй, что тело — груз. Сердце твое небольшим сизифом вкатывает его на голубую вершину мифа. Результат нулевой. На снег, что дворник крошит лопатой, наслаивается летний день, ярко-зеленый, шероховатый, что твой ладен. Все, что снаружи перевираешь, путаешь, расщепив, видишь внутри и перебираешь с точностью ощупи. Бабочка слэш человек. Бабочка заполошная между рамами, как человек, между водой и воздухом, сердцем склоненным влево, то ли лицом и ребрами резать воду, не поднимая век, то ли дождаться отлива, искать города, свернутые в ракушки, или вернуться домой, обнаружить в холодильнике глобальное потепление, от электричества отключиться, а потом учиться самому, самой разворачивать хрупкие, свернутые ключицы. Снег спешился, пошел по кругу и встал в медлительных проемах домов и окон нараспашку многоэтажки. Увидев, как он цвет очистил, и переняв его приемы, мы выбежали друг из друга, как дом из дома. Там были комнаты из слуха, там были сумерки, как спальни. Мы думали горизонтально,
о смысле чисел, и вверх смотрели о едином. Шел поединок сна и лиха, мы были зимним человеком с пыльцой на веках.